Этому скальному питону 8 лет, и за эти годы он прекрасно научился охотиться. Он плохо видит, но хорошее зрение ему не требуется. Чешуйки на его губах имеют термочувствительные рецепторы, и он различает жертв примерно вот в таком виде. Эта жертва слишком маленькая, эта слишком большая, а это в самый раз. Кролик пришел на капустное поле, чтобы полакомиться, но капуста – это идеальное укрытие для питона. У кролика отличный слух, не зря у него такие большие уши. Но питон двигается бесшумно. Быстрый бросок, и через минуту кролик оказывается в желудке змеи.